Здравствуйте! Канал Masters of Body приветствует вас снова! И сегодняшний выпуск мы посвятим спортивной экипировке. В преддверии нового тренировочного сезона мы поговорим о тех аксессуарах, которые помогут обезопасить ваш тренировочный процесс и улучшить ваши спортивные результаты. Поехали! И начнем с самого главного, на наш взгляд, аксессуара. Это, конечно же, тяжелоатлетический пояс. Его чаще всего используют в тренировках, он помогает сохранить нам здоровье и брюшной полости, и спины, в принципе, да, осанки. Его используют как мужчины, так и женщины, начинающие спортсмены, которых мало опыта, и опытные спортсмены, которые работают с большими весами. Итак, на что же в первую очередь обратить внимание при выборе пояса, чем они отличаются, и как это скажется на вашем тренировочном процессе. мужик заговорили о на что обратить внимание, о качестве. Конечно же, да, на качество. И сегодня мы представим продукцию наших земляков Днепровской компании Invitus. И сейчас я вам объясню почему. То есть мы не просто, говорится, топим за земляков, а именно обратили внимание на эти пояса, потому что они офигительно, ребята, классного качества. Вы скажете, в чем же разница? Во-первых, четыре слоя высококачественной кожи. Попробуем на камеру вам показать. В срезе видно 4 слоя кожи. Для сравнения, мой старый советский тяжелоатлетический пояс был из трех слоев. Для чего нужны эти слои, я вам объясню. Это эффект прутьев. Да? Возьмите один прутик, сломается быстро. Возьмите жменю, уже будет тяжело сломать. Так и здесь. Большое количество этих слоев обеспечивают очень-очень сильную прочность этого изделия. Прочность позволит вам и делать упражнения с максимально возможным рабочим весом. Сейчас, конечно, это касается тех ребят, которые будут работать с таким весом. Кстати, не только ребята, а и девчонок. Фирма предоставила нам им именно женский вариант. Обратите внимание, застежка под правую руку. То есть девочки тоже работают. И женское здоровье не менее важно. Особенно область брюшной полости, которую предохраняет пояс, поясница. Все это в будущем скажется на беременности, когда женщина захочет придет ей стать матерью, поэтому здоровье надо беречь сразу. Поэтому качество прежде всего, и поэтому мы вам очень рекомендуем производителя, фирму Invitus PSO, который позволит вам и здоровье сберечь, и достичь результатов. Второе, про кожу мы поговорили. Четыре слоя высококачественной кожи. Далее идет, конечно же, крепеж. Здесь очень хорошая качественная сталь со специальным покрытием в заводских условиях. Это, естественно не даст ей поломаться ни в нижней точке амплитуды, ни в верхней. Дальше. Сама по себе конструкция застежки позволяет вот такая она мощная, крепкая, намертво закрепить вашу талию, что даст вам, естественно, глубокий хороший сет или становую тягу, смотря что вы будете делать. Если же крепеж хлипенький, то результаты могут быть самыми плачевными. Сейчас Константин продемонстрирует на мне, как он сидит. Опа! А, да, еще один момент. В чем плюс этих поясов? Застежку можно переставить, смотрите, под свой размер. То есть поставить поближе, объем будет больше, поставить подальше. Это немаловажно, причем представляется она очень основательно, на двух мощных болтах. Крепеж сильный. Вот, поэтому подойдет многим людям, пользователям. Раз, два. Ого! Втягивай живот, Андрюха. Во! Есть? Да. И так вот он смотрится. Дальше пытаемся закрепить. Но я сейчас не закреплю, потому что она сейчас на женском варианте. Да, кстати. Перед ну этим вот. пробовали. Но вы видите, что когда это зайдутся, сойдутся две этих половинки. Держит просто бумаг. мощь. Да, поэтому еще раз говорим. То есть мы не просто топим за земляков, так сказать мы показываем продукту высочайшего качества. Дальше, да, будут другие варианты, они все имеют право на жизнь, но если есть возможность... Если вы берете для себя, выбираете, или вы хозяин клуба, выбираете для клуба. Это престиж вашего клуба, это безопасность ваших клиентов в первую очередь. Опять же, это долговечность, вам не нужно будет менять их каждые два года, выбрасывать, которые будут похожи на тряпки. Есть такой материал, как пресс-картон часто используют. Он рвется внутри, сверху два слоя кожи, и очень частые случаи мы это наблюдали на тренировках, когда, допустим, особенно мужчина садится вниз тяжелый присед, и этот ремень просто лопается. В этот момент у него прослабляется брюшная полость, расслабляется спина и. Травма знаю, обеспечена. Травма, да, крестового дело обеспечена. А дальше кто-то разводится полюбовно, кто-то получает судебный иск. Поэтому обращайте на это внимание, фирма Invitus обеспечит вам беспроблемное существование. Теперь, есть ремени, конечно, попроще. Вот здесь у нас идет два слоя кожи, из них, по-моему, один или два облицовочных и один основной. Да, он, конечно, попроще, подешевле, но, в принципе, конструкция та еще олдскульная, спина пошире. То есть кому это надо, кому удобно. Но здесь поуже немножко передняя часть. В чем будет разница? То есть живот немного больше будет наваливаться. Вот. Это уже человек подбирает под свой вид тренировок. То есть у кого веса не слишком большие, кому брюшную полость не нужно слишком сильно держать, то в принципе подойдет. Для спортсменов начинающих, среднего уровня, в принципе будет нормально. Долговечность средняя, в принципе... В принципе, подойдет многим. Но, как я уже сказал, тут вы уже выбираете в зависимости от своего уровня и от стиля своих тренировок. Такие пояса также... Еще, еще есть их небольшой плюс для начинающих. Они немножко мягче. Меньше кожи, соответственно, меньше толщина, быстрее адаптируется под вашу талию, под ребра, под бедра, поэтому есть свой плюс на начальном этапе тренировочного процесса. И есть такие синтетические пояски, неопреновые, которые вот у нас на липучечке. Они, конечно, хотя сейчас тоже денег стоят. В принципе, для девочек особенно хорошо подойдут, да. особенно да. которые не стремятся, девчонки, женщины, к работе с большими весами нет такой цели, в принципе. И естественно, как я уже говорил, в нижней точке приседания эта липучка не расстегнется. Если Андрей не сядет, присядь поглубже. Вот видите, она трещит, и она просто так же расстегивается, это он без штанги. Потом делается вот крысь, и опять же в самый неподходящий момент. Начинающим, девчонки, ну, моя клиентка работает с таким поясом, максимум с весом 30-40 килограмм. У нее есть небольшие проблемки со спиной, поэтому он действует больше как корсет он удобнее, чем корсет, он не такой мягкий, и в то же время достаточно мягкий для женских нежных бедер и ребер. В принципе, любая экипировка, она будет хороша, это лучше, чем ничего. Это значит, что вы осознанно подходите к тренировочному процессу, это значит, что вы заботитесь о своем здоровье, и это значит, в принципе, используя этот пояс, минимум плюс 10, а то и 15 килограмм к рабочему весу. То есть повышение результатов. Больше колораж сожжете при более безопасном тренинге. И теперь переходим к следующему виду наших экипировок. Заходя на сайт Invitus с промокодом MB, вы получите подарок. Ссылка на экране и в описании. Итак, друзья, про пояса поговорили. Следующая группа не менее важных аксессуаров это на локотники, на коленники также в замену или вместо них или дополнение им идут бинты. Есть более профессиональные бинты, есть обычные аптечные. И сейчас мы расскажем вам плюсы этих аксессуаров, отличия от этих аксессуаров и как правильно ими пользоваться. Вот у нас налокотники. Андрей, одевай. Раз. И второй. И сейчас вы наблюдаете самый главный плюс. Это простота в использовании. Натянули. Сделали подход. Пожали. Допустим, в любых жимах они используются. Французские, жимы лежа. Везде, где может возникнуть. Заметьте, не болит уже локоть, а чтобы не возник болевой симптом, при, когда вы доходите до определенных рабочих весов, мы рекомендуем нашим клиентам и вам в том числе сразу начать использовать экипировку. Для каждого это, конечно, свой вес, поэтому первый плюс, как на локотников, так и на коленников мы не будем показывать там тот же приц Это простота использования сделали и стянули как минимум на запястье. Все, это очень важно, потому что это Даете кровообращению восстановиться. И тут же сразу поговорим об ошибках. Некоторые товарищи, спортсмены в зале можно увидеть, одев на локотники, ходят по пол тренировки в зале в этом. Это очень-очень неправильно, особенно касаемо коленей. То есть, если вы будете ходить на коленниках, то есть вы обречены на получение варикоза в первую очередь. Вы разгоняете кровяное давление и дальше идет эффект пережатого шланга. То есть вместо того, чтобы кровь начала циркулировать и рабочая мышца начала хорошо восстанавливаться, вы ее изолируете, кровоток ухудшается, тем самым вы делаете себе только хуже. Ну вот я сижу просто у меня уже... Да, видите, венозность как -то повышается. То есть для восстановления нам надо его снять. Поэтому большой плюс как на локотников, так и на коленников. Эта простота использования очень хорошо подходит как начинающим спортсменам, так и спортсменам среднего уровня. Или же атлетам, которые в данной тренировке не будут использовать большой рабочий вес. Теперь бинты. В чем их разница? Покажешь, Андрей? Uh -huh. Попробуй. Это, конечно, длинный бинт для локтей, но принцип вам будет понятен. И вот тут мы начинаем бинтовать. И первое, конечно же, что кидается в глаза, это не совсем всем удобно. Спортсменам, профессионалам, ребятам, бывалым, конечно же, это не составит труда бинтовать и разбинтовывать, кстати, после, каждой, после каждого подхода. Вот. Но, естественно, не всем это нравится. Но самый главный плюс и отличие бинта от налокотника, вы можете дать то натяжение, которое вам необходимо конкретному подходу. То есть, если подход сильный, пиковый, с максимальным рабочим весом, вы конечно же сустав бинтуете на максимум. Жестко, у вас рука вообще не согнется без веса. Если вес небольшой, соответственно даете натяжку поменьше. То же самое касается и бинтов, которые мы вот используем на колени. Их, правда, для этого сматывают в бухту, но Сейчас у него покажу. степень растяжения, сжатия еще больше. Он гораздо более плотный. И естественно при работе с большими весами, это относится к пауэрлифтерам, ну, либо же к бодибилдерам, которые работают тоже с серьезными весами. Вот. Такой бинт, конечно же, необходим. Это не есть обязательным, но многие ими пользуются. Я растягиваю бинт и накладываю на сустав. Ослабляю, растягиваю, накладываю на сустав. Ослабляю, растягиваю, накладываю. Таким образом, получается такая компрессия сустава, что вы, в принципе, наверное, не сможете присесть без штанги. Вот. Это его плюс, ну и это же как бы его минус. То есть не всем комфортно, не всем удобно. Но... Вот максимум. Дальше я не могу уже согнуть это... свою ногу, потому что мне мешает бинт. Но когда на штанге килограмм 150-200 то это поможет обезопасить ваш коленный сустав. Но опять же, ребята, не думайте, что каждому нужны килограмм 150-200. до кого-то и 80 килограмм могут повредить колено. Все зависит от развития вашего квадрицепса, спины и так далее. Поэтому в нижней точке, когда нужно спружинить, чтобы растяжение колена нижней точке нивелировать, то есть помочь встать, это, конечно же, бинт. Но дальше вы, как я уже говорю, сами выбираете. Бинты вам нужны или на коленнике, главное не пренебрегать. Теперь аптечный бинт. Казалось бы, он слабенький, растяжка у него больше. Но в чем его плюс? Во-первых, для многих, для кожи он будет более щадящим. Лично мне с моими сейчас небольшими относительно рабочими весами, это 100-140 кг, хватает и их, честно скажу. Вот. Кому-то надо, кто-то привык к более тяжелыми, там я обхожусь этими лайтовыми, моим коленям этого достаточно. Они более доступны, они дешевле, они есть практически в каждой аптеке. Если надумаете купить такие бинты, обращайте внимание на ширину бинта и на степень плотности. Если будет маленькая степень плотности, он будет врезаться в вашу кожу как веревка, и вам будет очень больно и некомфортно делать. И чем плотнее ткань, тем удобнее вам будет работать. То есть для средних рабочих весов, если вы работаете на 10-12 повторений, а даже на 8, вам подойдут и такие бинты. Если вы не смогли достать плотные наколенники или в бинтах профессиональных, вам дискомфортно, то есть это также подойдут. И теперь, когда мы объяснили нюансы на локотников, на колени, бинтами, еще одна ошибка. Первую я уже упомянул, после каждого подхода нужно экипировку снягивать. Если это на коленях, стягиваем вниз на щиколотку, если на локотник или бинт, снимаем полностью. Давай я уже покажу. Да, работа хлопотная, но это необходимо для того, чтобы ваши вены не перегружались. И еще одна ошибка, самая, наверное, главная. Некоторые люди ошибочно думают, что если у вас болит левое колено, как сейчас пока, надо на него надеть на коленник и ходить с этим на коленником только на левом. Запомните одну важную вещь. Колени и локти всегда экипируются парой. Если болит одна нога, значит одеваем оба на коленника. То же самое касается локти. Что будет, если вы будете только больное колено фиксировать? Рано или поздно, а скорее рано, у вас заболит здоровое. Значит, компенсаторика вся уйдет. Коленник и более здоровое колено будет получать, получается, больше нагрузку, чем экипированная. И оно у вас заболит. Это вопрос здесь как в машине. Амортизаторы меняются парой. Поэтому два на, на локотника. локотника, два на колени, либо локотник. же бинты. Про плечи мы сейчас не будем говорить. Их, как правило, тейпируют, если есть проблемы. Но желательно то же самое. Если у вас болит, не дай бог, конечно, один плечевой сустав, и вы хотите его затейпировать, и занимаетесь именно пару лифтингом, лучше затейпируйте оба. Пусть второе будет не так сильно, но на всякий случай. Это поможет выровнять вашу работу, давать одинаково пропорциональную нагрузку на обе части тела, правую и левую. И тогда вы избежите и той проблемы, которая может возникнуть с ныне здоровым коленом, с локтем или с плечевым суставом. Переходим к следующей группе. Еще давай я покажу, как снимается да. легко тоже и комфортно э, на коленник. Оп, Раз, и все. Стягиваете, и все. Нога и дальше ходите, свободна. но они отдыхают. Да. Кровообращение восстанавливается, мышца растет. Же и стянули. Едем дальше. И последняя группа сегодняшних аксессуаров. Они, конечно, относятся не сколько к здоровью, сколько как к вспомогательным средствам, но также помогают улучшить результаты. Если говорится в плане здоровья, это кистевики. Сейчас Андрей покажет вам, что это и для чего это. Но как правило их используют ребята, которые уже занимаются давно и которых допустим большие гантели при жиме лежа и кисть реально почти не выдерживает, поэтому здесь кистевик нужен. Начинающим же мы в принципе рекомендуем укреплять кисть и работать теми весами, которые вы подконтрольно можете делать. Но опять же аксессуар в принципе необходимый, каждый смотрит по своей работе, кому-то для уверенности нужно при жиме лежа гантели такие штанги при французском режиме штанги также его используют кто-то использует при работе на бицепс если висать тяжелые или просто у вас возможно болезненные ощущения в предплечье то есть пожалуйста пользуйтесь эм, то есть хуже не будет ну опять же если одеваете то обиваете оба и после подхода обязательно снять тем более это делается очень быстро и легко раз два. Они есть тоже разной плотности, разных фирм-производителей, но, в принципе, принцип действия один. Одели, поработали, сняли. И еще один элемент, это лямки. Как видите, они делятся, как правило, вот сейчас начали выпускать такие уже заводские лямки, в которых одевается это все через петелечку. Раньше были лямки попроще, состояли из двух брезентовых ремней. Здесь, кстати, она тоже с петлей, но мы сейчас покажем. В чем разница? В принципе, разница небольшая у них. Это, опять же, индивидуально удобство пользования. Кто-то любит так. Вот. Кто-то по старинке, возможно, еще пользуется вот так лямкой. Но, что при первом, что при втором выполнении лямки и использовании, многие люди почему-то до сих пор допускают одну, ну не знаю, как это назвать, ошибку, такое впечатление иногда, что их кто-то где-то не доучил. Когда я еще занимался тяжелой атлетикой в детстве, в 91-м, там все пользовались лямками одинаково, потому что штангисту по-другому невозможно. Сейчас же все это делают, сейчас мы покажем два варианта, как делают многие и как делать проще. Ну, это не настоятельная рекомендация, просто поделимся своим опытом. Андрей, покажи, как делают люди поочередно. Мы сейчас переместимся к штанге, а я покажу, как это можно делать гораздо проще. И вот сейчас Андрей показывает, как большинство людей, в принципе, мучаются. То есть первую руку они крутят, крутят, крутят. Вот. Вторую уже получается делать гораздо труднее. Гриф жесткий. И вот этот процесс весь, особенно если это из положения сидя, если это становая тяга, и все это делается сидя на корточках, ну, не знаю, максимально неудобно. Да, оно все сработает, хват будет более легкий. То есть вы можете сконцентрироваться на работе спины, например, если это опять же становая или подтягивание, неважно. Вот. Но можно сделать гораздо проще. Не забываем, для чего у нас есть этот гриф, в котором крутится втулка и все остальное. Поэтому одним движением делаем раз, два. И дальше мы накручиваем сам гриф. Три. Все. Лямка жестко висит на предплечье. Три движения. Максимально просто максимально эффективно. Вам не нужно просить напарника, который должен еще дернуть за веревку, просить его, да, чтобы он потуже. Вам не нужно сидеть долго, извините, на карачках и мучиться. Еще раз показываю, ребятки. Простой, олдскульный, древний метод. Взялись, раз, большим пальцем прихватили, кисть перехватили. И один поворот грифа. Все. Посмотрите, видите, кисти посинели. То есть очень жесткий хват. Сорвали, сделали движение поставили все если штангу роняете лямка просто разматывается кстати о преимуществах вот именно таких лямок над этим скажем если вы замотаете несколько слоев вот эту лямку и вдруг где-то вы штангу не держите вам будет тяжело ее бросить можете растянуть себе кисть вот вот она висит да. и она будет тянуть вас за предплечье вот это несколько слоев я намотал если вы работаете, например, со становой тягой или еще с чем-то, и вам надо резко ее бросить, то вот такой олдскульный метод, он будет немножко безопаснее. Как я уже показал, раз и накрутили. И если вы хотите ее бросить бросай, по какой-то причине, все. Кисть у вас не дергается, не травмируется. Это гораздо безопаснее, проще. И как я уже говорю, два куска брезента обычного, самого простого. Стропы, не знаю, это свое правильное дело? Однозначно, просто дешево и сердито. Поэтому мы уверены, этот выпуск будет для вас полезен в преддверии нового сезона. Он прибавит вам сил, здоровья, новой массы, новых результатов и новых достижений. А канал Мастерство в Body благодарит. благодарит вас за внимание. И благодарит клуб Оранж за предоставленную возможность в съемках наших видеопрограмм. Константин, Андрей, Дмитрий. Дмитрий. До новых встреч!